Привет, ребята, мы делаем пластилин. Нам понадобится крахмал, чашка, ложка и кастрюля или миска. Берем крахмал. Отрезаем уголок и насыпаем в стакан. Ай. Вроде все. Теперь высыпаем в миску, достаем все крахмалы наши и достаем из салфетки. Миску. Ева, не надо. Да, я. Да, Ев, не мешай там. Дай мне, я. Да подожди. Да тут. Мати. Господи, бери. Нет. Господи, все уже. Давай быстрее. Отрежьте больше. Все. Теперь высыпаем. Походу надо сделать ложкой или руками дырочку и насыпать туда кондиционер. Как? Ой, я забыла. Могу послушать. И кишки, блин, чьи-то. А что, весь выливать, что ли? Нет, оставь чуть-чуть, Валик. Надо мешать. Ну, давай. Ты мешай. Руками берите, мешайте. Руками? Пахнет, не знаю, как слизь какая-то, не знаю. Как крахмал. Ева! Да. Надо мешать вот так вот. Пробуйте руками, Валик, вот так. Раз, давайте. Ложку уберите. Убери ложку. Что? Ай, как сыр плавленый какой-то, сгоревший, не знаю. Ну точно не духи. Как крем для лица какой-то, я не знаю. Ну точно на крем какой-то похож. Да, на крем. Вот мазать. Да, Ев, отойди. Хватит. Походу все. А когда белое уже все? Нет. Мешай. Ну досыпай, Ева, досыпай.
Да ем. Хотеть тесто своими руками. Давайте крахмала еще. Крахмала? А кто насыпать-то будет? Нет, это походу не то. Да я. Ой, Я у тебя. вот она. Давай я тебе помогу помешать. Давай. Нет, я сама могу. Да Давай. вместе, Ева, давайте. Я рукой, а Не можем даже помешать. О, давайте, давайте. Скоро уже будет как пластилин, скажи. ты. Да. Скоро будет как пластилин точно. Какая-то, реально какая-то мята такая. Гляньте, ребята, на это. Нет, это я тебя. Это реально прикольно так держать в руках. Мати. Уже тяжело месить. Хватит. У нас что уже пластилин снова был. Да я понял, пластилин будет. У тебя футболка грязная. Ну что? В крахмале у нее в этом кондиционере. Ребят, если вы хотите сами сделать пластилин, это надо трудно. Спасибо. Такие муки, ребята. Вытирай. Ева, господи, какие мы грязные. У меня почти весь крахмал, ну этот пластилин как. У меня почти вот мал пластилин. А теперь, ребята, мы переложим на твердую поверхность и продолжаем месить это тесто. Он такой твердый, ребята. Наверное, производчики пластилина, которые мы в магазине покупаем, они так же делают. Какой-то такой чистенький, беленький. Мати, давай поменяем. Нет, Я Вот это съем. нет, Ева. Я хочу, Мати. Пожалуйста. Давай поменяем. Ух, ребят, у меня уже руки реально устали. Это типа теста. Да, типа теста. Ой, господи. Садись. Ну да, тебе стоять. Не надо со мной. Да, Ева, Я несу. на, неси. Половина тебе, половина мне. Все. Один тебе. Попробуем вылепить что-нибудь из этого теста. Например, там пару шариков. Ну, давайте, приступаем. Приступаем. Ага, с него К нам вернулся Егор. Он тоже будет пробовать лепить. Егор, иди к нам, становись. Ага, вон и лепится. Нет, подвиньте. Блин, ну никуда не лепится. Это что за... Не лепится. Ну, что ты твердо выбрал. Гляньте, у меня руки какие-то, ребята. А я иллюминатор. Зомби. Апокалипсис. Я что-то делаю. Я Ева называет одного зомби зомби-апокалипсис. А зомби-апокалипсис это когда много зомби. Блин, неудобно. А сейчас, ребята, мы будем лепить вот такие конфетки, как я сделала. Чудовище! Ну, чудовище, не чудовище, мне нужно сделать конфетку. Ну, мармелад. А мне нужно.
Как я сделал первый раз это мармелад? А я сделаю вот что. Ребята. Ребят, у меня почти получилось. Ребята, гляньте, что я сделаю, ребят. Ну, объясните мне, что это такое? Объясните Лизун. мне, что то это. Точно, как в магазине продаются Снеговика слепите. снеговика. А ну кто что лучше слепит? Кто снеговика, кто машинку, кто покемона? А кто такой покемон? Это такой, Валик, игра сейчас, Pokemon Go модная. Не играл? Нет. Ну вот сегодня заиграем, посмотрите. Покемоны с ушами такие маленькие, всякими разными. Я такой мультик. Ну так кто, давайте соревнования, кто лучше слепит что-нибудь, кто Я вот дерево слепит, кто домик, кто елочку, кто ежика, зайчика. Снеговика. Что хотите, давайте, пробуйте. Ну кто лучше, да? Да, соревнования, поехали. Я снеговика. я. Блин, снеговика не так. Что это? Лужа? А ну покажи лужу свою. О, Егор на руке лужу держит. Все, ребята, соревнование пошло, давайте. Время идет. Давай, Ева, что ты лепишь? Много луж. А что, дождь прошел? Дождя же нет. Блин, я не могу снеговика. Время идет. Давайте. Я первая сейчас. Блин, что мне все лепить? Может самолет? Пробуйте. Нет. Я вот здесь. А Что какие ты лепишь, самолеты? Вероник? Длинные крылья? Бантик. А Вероника бантик пытается. А он такой мягкий, что бантик даже не лепится, да? Вроде да. А я что-то сделаю. Ева, что лепишь? Я сделаю. А вареники кто слепить может? Варенье. Или пельмени, да? Я пельмени настоящие варил. Не пельмени, а пельмени. Пельмени. В Перми может быть и пельмени. Гляньте, у меня грибочек. Гляньте, у меня грибочек. Батик, Я вареник слип. Батик, мне надо ноги. Похоже, ребята? Да, на. А я... на. А я, ребята, стой, я себе А я вареник все. Нет, пельмени. Что лучше всего умею варить? Блинчики! не умею. Варить блинчики нельзя, их можно только жарить, Валик. Зато блинчики. Опа, отбивные делаете, да? А как мясо? Что, все, у вас закончились эмоции, вы что, уже все? Нет. Вам не нравится уже ваш пластилин? Бывается. Интересно? Да. А я пытаюсь дерево сделать. Ой. Это наши работы, ребята. Ребята. О, я сделаю черепашку. Вот это и стремитесь. Конечно. Пробуйте лепить, как мы, этот пластилин. И пишите в комментариях, Что вам что надо? у вас вышло. Что у вас это, ну, постель так? У меня какой-то петух с такой, ну, этой получился. Пока-пока, с вами был Стариченко Валик, Ева, Егор и Вероника. И баба. И бабушка. Пока-пока. Пока-пока. Ребята. А также мы продолжаем лепить. Да, слеза. Да, ребята. Ничего не получается. Мне типа получится. Я себе сделаю такую выкрученную. Труба! Я себе сделаю. Сальтуко! Йоу! Паркурист! Йоу! Паркурист! Йоу! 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 Я себе сделаю. Пока-пока. На мои пока.